когда он понимает, он может быть принят, он может быть оценен, поэтому здесь присутствуют работы как профессиональных художников, в том числе народных художников, заслуженных. Для нас это большая честь, так для аматоров, непрофессиональных художников и для альтернативных арт-групп, которые занимаются инсталляциями, занимаются перформансом. Это очень важно почувствовать отклик публики. Нужно ли твое творчество, нужно ли твое искусство, понимают ли его. Мы попытались дать эту платформу основу для работы художников, придумав концепцию ⁇ Следы ⁇ То есть в каждой работе должен быть отпечаток какого-то момента жизни, какого-то состояния, какой-то эмоции, который остается, он неизгладим. И человек с этим живет, и, конечно, лучше, чтобы наслаивались положительное впечатление, правда. Вот. Но жизнь складывается по-разному, поэтому в нашей экспозиции есть и мемориальная э, часть, которая посвящена уже людям ушедшим, которые внесли свой вклад э, в историю Украины, например, вы можете посмотреть. Есть эксперименты, есть аллюзии творческие. Вот. Э, консультанты Ардонбасса полностью осведомлены о том, э, что означает каждая работа, что хотел сказать художник, поэтому можно не стесняться, спрашивать, вам обязательно все расскажут. thank you работа, которая целый год длилась. И настолько приятно, что э, в этом проекте следы приняло э, участие много очень людей, и они приехали на открытие, они приехали увидеть не только свою работу, а и посмотреть, что э, по этой теме, вот по следам придумали их же э, Ребята, да с кем они общаются. Это почти вся Украина. Это настолько интересно, настолько неординарно, э, креативно, что э, просто радуешься, что у нас э, столько талантливых людей живет. Каждый мыслит по-разному. И след, который мы изначально думаем, что след, это просто отпечаток какой-то, отпечаток истории, времени. да. Это даже может быть семиминутный какой-то след, который оставляет в нашей душе отпечаток. И вот это мы можем увидеть абсолютно в разных образах. більшість учасників приготували роботи спеціально для цієї виставки та представили їх на суд глядачів. Ця робота називається «Слід жінки». На цій роботі я працювала довго, і вона для мене дуже ну така несподівана навіть я скажу. Бо це перша робота експериментальна, яка має дві сторони. Я спеціально це зробила для того, щоб люди мали змогу бачити, що то є пластилін, і вона трошки ну, двомірна. В цій роботі хотіла показати, що жінка по собі може лишити два сліди. Вона може посіяти сім'я пороху, але і але дати з другої сторони життя, життя дитині, продовження, любов, кохання. І е, жінка має замислитись перед тим, як е, зробити аборт, наприклад, е, чи просто схибити і піти не по правильному шляху в житті, що все ж таки вона народилася для кохання, і вона е, має нести в собі кохання і життя. Вже наступного дня, після урочистого відкриття виставки, експозиція доповнилася ще однією картиною. Це масштабне полотно, результат роботи творчої групи Івановича. Презентували эту работу на закрытом консульском приеме. Я думаю, что очень многие давно не видели масштабных грандиозных полотен. А сам размер уже говорит о том, что очень много нужно было потрудиться художнику, чтобы все это представить, чтобы все это отобразить и исторически правильно, и э, документально, и в костюмы, то есть все сюжеты, которые были в том времени, нужно было правильно сделать. Событием, конечно, был приезд чрезвычайного и полномочного посла Генрика Литвина, который сам историк по образованию, и ему, конечно же, было интересно, что украинские художники представили, потому что вариантов именно о грюнульской битве не так много, основная работа это Яна Матейка, которая еще написалась в конце 19-го столетия. А здесь совсем другой подход, другое видение. И, конечно, он ждал именно момента открытия, чтобы посмотреть вот сюжетность, потому что всегда, я думаю, что любому историку интересно преподнесение каких-то новых идей, да, новых витков истории, что в последнее время у нас часто бывает, как бы всплывают новые какие-то, новая информация, которую потом мы отображаем. Написание картины краской – это всего лишь небольшая часть, которая предшествующие огромные титанические муки творчества рождения самой картины в голове. Поэтому э, сам эскизный рисунок э, рисовали больше двух месяцев, то есть просчитывали. Э, вот просто эскиз рождался в голове, потом длительное время его, э, ну как, дорабатывали, переносили на холст. Поэтому э, покрасить э, картину, когда художник уже видит, э, скажем так, эскиз на холсте и берется за краски, то картина уже в голове готова. То есть ее осталось только покрасить. Днями у прокат вийшла кінострічка Чемпіони. Прем'єра приурочена до початку зимових Олімпійських ігор. Звичайно, говорячи, про них дуже хочеться побажати успіхів українській збірній. Але у центрі сюжету цього фільму є історія шляху до чемпіонських титулів російських спортсменів. П'ять реальних історій олімпійських медалей. П'ять історій, де переплітаються любов, зрада, дружба. Це історії справжніх перемог. І за кожною перемогою стоїть повага, праця і віра в себе, в близьких і в свою країну. Фільм знятий за мотивами перемог російських спортсменів. Головні герої стрічки Ілля Ковальчук, Микола Круглов, Катерина Ілюхіна, Світлана Журова, Олена Бережна та Антон Сіхаролідзе. Я ушла спорту. спорта сама чого хоч хампіонки. нічого не виходить. Пап, мені не п'ять років. Я теж біатлоні кошту розумію. На соревнованиях твой самый главный враг ты сам. Ну и зачем нужно было так рисковать? Твое участие в завтрашней эстопеде под вопросом, ясно? Если... В наше время с такими результатами просто гнали из сборной. Я же вижу, что меня никто не верит уже. Это была права, мам. это не для меня. Ты понимаешь, что она инвалид? А это не важно. Я хочу ее забрать. Давайте трезво посмотрим правде в глаза. Мне все рассказали. Тебе на пенсию уже пора, да? Сдаем билеты, не едем на Олимпиаду. Пусть другие едут. Кто это может? Я ни за что не откажусь от Олимпиады. Ты зачем от парня издеваешься? Заставляешь его тренироваться день и ночь. Не, правда, я могу не выходить. Для команды сейчас важнее победа. И это наша фаворитка? Одна из. Это невероятно! Человек не должен отказываться от своей мечты. Что бы ни происходило. А сможешь выдавить из себя максимум, на что ты способен, ты победишь? Что бы ни случилось, мы тобой гордимся. Давайте верить друг в друга. Мы ведь Россия! Мы ведь кого угодно победим! Медали будут, так это не от нас зависит. От кого? От китайцев? Сегодня це все, шановні глядачі. Мы прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної недели. Бажаємо вам цього найкращого. Зустрінемося на 27-му каналі.